Мы там уже заперли пару нежелательных элементов на этаже. Айтишники заперлись в несгораемой этой серверной. Опа, смотри-ка. А? Как я удачно все провернул. Черт, я не вынес Apple-ский монитор. Они с ноутбуками. С ноутбуками? Самое ценное. А, на них подписывались за них. С собой, да. Ой, там тоже выходят, смотри. А как же новые разработанные модели? Как же вот это вот вынести с собой? Образцы материалов. Кто потом вот эту базу набивать будет, а? Одного быстрее с красной повязкой. А мне интересно, кто потом людей обратно будет загонять? Они последние, да? Они же проверят все доши, все вышли. Кто потом будет людей обратно заводить? И когда? Через полчаса сами все зайдем. Я советую не ходить сегодня на работу больше. Время как раз вот позволяет. Все сгорело, наша работа сгорела. Да, все. Офис горит. А я что-то сейчас все начнут здесь курить, и кто-нибудь кинет окурок. Эй! Все, хорош.